Вони там з глузду з'їхали вже давно. <ріст> Тому все може від втрати інтернет-з'єднання з базою до будь-чого, я не знаю. А ми їздимо тільки раз на рік, тільки батьків провідати і все. Плохо, конечно. Люди там на жаре с детьми стоят часа 4 уже, наверное. Да. Наверное, ну, будем в следующий раз осторожны, но это не то, что это какая-то там увеселительная поездка. Просто, что Крым это как вторая родина. Мнение о Крыме точно изменится. Не очень хорошо я к этому отношусь. Столько проехать и обратно отправили сюда. Как-то надо предупреждать народ заранее. У меня там родители, мне хотелось бы их чаще видеть, но так как у меня получается с работы что вырываюсь очень редко. А тут еще помимо закрывают границы. Об этом неведомо, не слыхано. И так получается, то, конечно, я еще реже буду ездить.